не так давно Украину приголомшив ваш дуэт с Григорием Лепсом. давно знайомі з цим співаком, ви товаришуєте родинами, але чомусь цей дует стався після анексії Криму, коли розпочалася війна, і коли Григорій почав активно підтримувати дії Володимира Путіна. Власне, ви написали пісню, виступали на концерті Григорія у Москві. Цей Проект приначался зародився, в Рім революції. Когда Гриша здесь выступал в Украине, мы договорились об этом проекте. Так как Гри... у Григория очень большой плотный график, то этот проект длился чуть ли не вот. год. Практически год. От дня рождения до дня рождения. Да. Когда мы приехали, первое, что нам сообщили, это что Гриша попал в черный список. Вы думали про то, что вас выкористовывают за для такого, нибыто, еднания украинцев и россиян, показового? Это вообще, на самом деле, интернациональное произведение. И мне кажется, что то, что оно вышло именно в данный момент, при всех ошибках политиков, людей, Людей, которые, э, я вообще склонен дать артистам всем совет: не высказывайтесь на темы, которые не касаются непосредственно вашей деятельности. В Григоре высловлю Я уважаю своего президента. И все, что он делает, я считаю правильным. Я ему доверяю, я его уважаю, я его ценю. Когда я узнал о том, что группа Red Hot Chili Peppers э, гомосексуалисты, меня это поразило. Но представляешь, для меня это, честно говоря, гораздо более хуже чем если бы я узнал, что они, э, там, например, консерваторы. Песня на самом деле и то, о чем говорится в этой песне, гораздо важнее, чем эти интриги, кто кого использует. Я, во-первых, даже считаю, что если посмотреть из российскими глазами на Григория Левца, то что он ну, сделал в этом дуэте. И о чем говорят, кстати, каналы дождь и тому подобное, его стали хвалить. Да, то есть на самом деле это такой шаг смелый. Саме главнее друзі, музика долажна обідінять. А музиканти, особенно которые знають друг друга поколіннями, що Гріша Лепс, друг моего, моего вокального учителя Сема, котро научили мене всіму Григорієм Лепсом. У вас була розмова з приводу того, хто кого підтримав? Це все ж таки вторгнення Росії, і не українці починали. І не українці забирали територію у Росіян, а навпаки. Ты знаешь, мы оказались, наверное, людьми несознательными. Мы все время разговариваем о историях из жизни, о, извини, о девушках, о бывших, настоящих, может, будущих, фантазируем о музыке, о кино. А если говорить о сознательности, у меня сознательности хватило еще в годы комсомоля. Вот так вот. Поэтому мы и стали рокерами, потому что мы несознательны. Мы анархисты, нигилисты и пацифисты. Или что-то новое произошло в мире, что музыканты Стали, ну, перестали бути пацифістами. Вот я судячи з того, що російські музиканти підтримують дії свого президента, то музиканти перестали бути пацифістами. Да, так, іноді музиканти становляться заангажованими людьми. але це не ми.